У Слов'янську обирають керівника комунального автотранспортного підприємства. Відповідальність за вибір кандидатури лежить на міському голові. В цьому випадку обирати Олегу Зонтову, який виконує обов'язки очільника міста. Але його власна ініціатива звертатись до громади за порадою торкнулась і вибору очільника КТП. Отже, на спільному засіданні депутатських комісій самі депутати та громадські активісти мали можливість вислухати п'ять із шести запропонованих кандидатур та порекомендувати Олегу Зонтову обрати найкраще на їх думку варіант. одна сначала кандидатура Жирова Игоря, это руководитель нашего ландшафтного парка. Вот он написал заявление, и я с ним согласился. Но когда коллеги задали вопрос, я предложил, давайте тогда заслушивать. И пока Я так звучив, появились нові заявлення. меня їх п'ять. Сергій Огарков, Костянтин Водоп'янов, Ігор Жиров, Андрій Грюков, Олександр Гонтар та Андрій Воробйов. Окрім Олександра Гонтаря, який наразі захворів, перед присутніми виступили п'ять кандидатів. До речі, нинішні виконуючи обов'язки директора та заступник директора КТП, відповідно, Сергій Огарков та Костянтин Водоп'янов мають прихильність від трудового колективу КТП. Її група підтримки увесь час була у коридорі під кабінетом. Надіється, що голос про. народа будет услышан. Так и руководитель. За кого голос Нет, тут в конце просто и руководителем будет назначен член трудового коллектива, знающий работу предприятия изнутри. Кожен кандидате, кандидатів розповів про свои биографические данные, профессиональные навычки, бачення розвитку предприятия. Ну хотелось бы услышать ваше мнение и ваше видение по, момент, по, на... по ситуации на КТП и э, работу именно с липеторской задолженностью, то есть Развиваем и внедряем такую же ну, компьютерную систему, программу, как ввел Горгаз. То есть непосредственно, чтобы все через интернет, людям было удобнее пользоваться. Каково ваше видение развития предприятия? Ну, в плане приноса прибыли. Приноса прибыли, это с работа с должниками, в первую очередь, по частному сектору. У нас есть фирма, фирма, которая юридическая фирма Статут называется. Мы у нас не заключен договор, они работают, но конечно мало. Вот до всех этих действий как бы, они неплохо работали, были хорошие результаты. Представляюсь Воробьев Андрей Васильевич. Родился в городе Славянске. Закончил среднюю школу номер 15 после чего поступил в Уссурийское высшее военное автомобильное командное училище, закончил, служил в вооруженных силах СССР. Образование высшее, инженер по эксплуатации автомобильной техники. Также прошел обучение в Краматорском экономико-гуманитарном институте по курсу «Фактювец с эффективностью предприимств». После увольнения в запас вооруженных сил СССР проходил, занимался предпринимательской деятельностью. Из 2003 года я работал по 2010 год директором котып После того, как я ушел с предприятия, я работал в водоканале главным механиком. И последнее место работы это было принято решение закрыть комсервис жилищную организацию. Я ее закрывал, ликвидировал. В 1992 году поступил в Краматорский индустриальный институт. Закончил институт. В 1997 году получил квалификацию инженер-механик по специальности подъемно-транспортной дорожные машины и оборудование. После этого начал сразу же в июле 1997 -го года свою трудовую деятельность на Славянском заводе высоковольных изоляторов инженером по техническому надзору. Потом был начальником бюро, начальником службы. После этого трудовая деятельность продолжилась моя в районах Крайнего Севера работал на должности заместителя директора. Вот, э, там продолжалась моя трудовая деятельность порядка шести лет. Вот, э, наше строительное предприятие занималось строительством э, в нефтегазодобывающей отрасли. После приезда сюда, э, на Украину уже, в родной город Славянск, э, с февраля 2010 года А настачи момент роботи директором регіоналшопного парка Санскокру. Після спілкування із кандидатами депутати за зачиненими дверима порадили Олегу Зонтову надати пріоритет Костянтину Водоп'янову, нинішньому заступнику начальника КТП, який у складний час практично виконував обов'язки керівника підприємства.